Я еще не остыла. Я все еще помню час, когда дерзкие пальцы плавили лед и камень. И глотками твой жар под трепетный черный джаз темнокожих богинь мы знали, что мы не станем никогда уже ближе друг к другу, чем в тот ночной. Неминуемый час, ожогами став на глади моих северных тканей, в сада играв со мной, возводил меня из застенчивых скромниц в пяди. А за тонкой гранью наших с тобой пространств разбивались струи о жесткую плоскость крыши. Подступало утро, женщина пела джаз. Мы лишались друг друга, нам диктовали свыше.